Ну вот, собственно, и достаточно. Вот еще какая вещь с вапорайзерами. Это как раз вот Саша. Есть люди, которые очень много кашляют от марихуаны, от косяка, там, от бланта, еще чего-то. Уж не говоря про бонг, водник. Вот. И Саша один из тех людей, кто кашляет, любит покашлять. И вапорайзеры вообще, особенно Майти, практически устраняет вообще вот эту вещь. Хотя многие говорят, не кашлянешь, не кайфанешь, но если ты daily юзер, то это немножко задалбывает.